Друзья, всем большой привет! 23 февраля у нас не за горами, соответственно, всех мужчин, всех причастных поздравляем. Ну а сегодня у нас с вами будет замечательное видео на тему «Я бы хотел получить этот нож на праздник». Соответственно, у нас здесь с вами 10 моделей, все абсолютно разные, в общем, полный ассортимент. Посмотрим, расскажем, покажем. Ну а вы, в свою очередь, в комментариях напишите, хотели бы вы получить такой нож себе или нет. Ну что, погнали! И начать бы, друзья, я хотел, наверное, с линейки Made Classic. Это наш самый большой нож, самый такой брутальный. Соответственно, давайте на него посмотрим. И это у нас нож Беркут. Соответственно, чем он отличается? Ну, в отличие от наших современных моделей, это такая прям чисто классика. Соответственно, человек, который будущий его хозяин, я думаю, будет отличаться какой-то консервативностью и такими классическими нотками, классическим вкусом. Соответственно, что у нас здесь? Ножны у нас идут с вами полностью из кожи растительного дубления. На всех ножнах у нас идет с вами ручной шов, вент отверстие и вот эта петля. Сюда можно запихать паракорд, а вот сюда или под огнево, или под мусат. Но самое интересное нас ждет внутри. А внутри нас ждет вот такой вот красавчик. Очень большой. Очень харизматичный нож. Это наш Беркут. Беркут в стали Х12МФ. На клинке мы видим Stonewash. Попросту это травление. По большей части это помогает на коррозионную стойкость и лишние блики убирает, когда вы работаете на открытом воздухе. На рукояти у нас здесь идет джутовый микарта, монтаж на мозаичных пинах и двойные спейсеры для завершения этого приятного благородного образа. Ну и вот дополняет такой яркий темлячок. Модель действительно большая. То есть здесь у нас имеется с вами две подпальцевые выемки, чтобы он максимально плотно сидел у вас в руке. От себя добавлю, что честно, я люблю эту линейку за какую-то свою теплоту. Соответственно, пишите, как вам такая моделька. Ну, мне точно она понравилась. Я думаю, вам также. Я думаю, она зайдет. Также, пока не забыл, все эти модели у нас уже выложены отдельными публикациями в телеграм-канал. Поэтому, если есть возможность, подписывайтесь. Я ссылочку оставлю. И так как сейчас проблемы с телегой, лучше все это использовать с VPN. Ну, пока так. А вот, собственно, мы идем дальше. И давайте начнем с другого конца. А это новинка 2025 года. Нож Хоп. Здесь, само собой, уже более технологичность и более, точнее не более, а отсутствие такого большого ручного труда, как в предыдущей модели. Собственно, здесь у нас с вами идут ножны из кайдекса. Кайдекс с принтом Louis Vuitton, но опять-таки у нас их гигантская палитра этих цветов. Соответственно, вы можете посмотреть на нашем сайте в разделе Кайдекс. Там вы можете на эту модель подобрать абсолютно любой. Но пока здесь у нас идет с вами Louis Vuitton, кожаная петля, вент отверстие и по фиксации. Это просто кайф. Это как автомат Калашникова. За счет того, что здесь у нас идет уже самый последний кайдекс с увеличенным устьем, соответственно, извлечение и опять-таки посадка в ножны будет происходить максимально удобно. И когда он разболтается, вы сможете его затянуть. Но опять-таки, внутри-то нас всегда самое интересное ждет. А именно вот такая вот красивейшая модель. Чем хорош этот нож? Во-первых, максимально комфортной эргономикой рукояти. Когда мы проектировали этот нож, мы его хотели вывести в отдельную линейку. У нас так и получилось, Outdoor, но сделать его максимально популярным за счет своей простоты и лаконичности. И могу сказать честно, это получилось. Очень мягкая, плавная насечка, ничего лишнего, каких-то ярких упоров. Есть небольшой чойл для тех, кто хочет очень аккуратно где-то поработать. Насечка на обухе, чтобы у вас не соскальзывал большой палец. По стали. Данная модель у нас стали идет VG10 с криообработкой. Железяка уже многим хорошо известна. Достаточно пластичная, достаточно хорошо держит заточку. Опять-таки это все зависит от термообработки. Я говорю про сугубо нашу. Здесь строй у нас полностью цельнометаллического ножа. И все это у нас добро идет на стяжке из каленых винтов и дополнительно эпоксидная смола. Конвекс на клинке. Это хорошо, особенно в такой геометрии. Работать будет изумительно, править можно как на коже, так и на керамическом муссате. Соответственно, вот такая моделька у нас идет под вторым номером. И я бы, наверное, был очень приятно удивлен, если бы мне всучили такой нож, потому что он действительно очень красивый. Ну, надеюсь, мои слова
найдут подтверждение в комментариях. Так, от достаточно крупных давайте к самым маленьким, а именно к щеглу. Опять-таки, это тоже переосмысление нашего ножа, который был в линейке Mad Classic, то есть полностью с ручным монтажом. Здесь же мы хотели четкость, повторяемость, качество. Это три кита, на которых, в принципе, базируется наша работа. Но здесь у нас все тоже по классике Kydex, подвес. Можно доукомплектовать ультиклипом. А внутри нас ждет вот такая вот очаровательная вещь. Посмотрите, какая красота. Небольшой, очень лаконичный нож. Convex. Небольшая щучка на клинке, такой боуи строй. Elmax, само собой, великолепнейший железяка, который вот ножу достаточно хорошо подходит. И помимо того, что он, казалось бы, ну какой-то зубочисткой, поверьте мне, друзья, в умелых руках этим ножом можно сделать все. Но опять-таки мы его позиционируем как нож для каждодневного ношения, потому что он не занимает много места, он легкий. Ну и честно, вот даже он приятен взгляду. На рукояти у нас с вами идет микарта. Как видите, ни винтов, ни пинов, ничего нету, за счет того, что здесь идет сложная двухсторонняя фрезеровка. И весь монтаж скрыт в руке, точнее в рукоятке. Здесь у нас идет с вами подпальцевая насечка, что тоже так же, когда вам нужно будет какую-то грубую работу сделать, вас не подведет. Они у нас опять-таки есть в разных оттенках, но здесь я выбрал вот именно вот нуар джинс, мне нравится, как он выглядит. Опять-таки по фиксации на Kydex. Как по мне, изумительно. И большой плюс этих моделей в том, что этот нож мы проектировали под нашу сумку. Соответственно, у нас на наших сумках есть вот эти вот кармашки. Соответственно, вы его туда загоняете на ультиклип, сажаете. И по сути, он у вас не занимает место в кармане, но в то же время, когда нужно вам, вы его спокойно достанете, поработаете и уберете. В общем, этот нож не будет заметен до тех пор, пока вам не пригодится. Ну, наверное, следующим я бы хотел немножко в кухонную тему. Это наш технопчак. Я знаю, что много мужчин любят готовить, и что самое главное, у них это хорошо получается. Соответственно, вот эта моделька, как-никак, я думаю, лучше будет подходить. Тоже так же здесь у нас идут с вами кайдексные ножны, кожаная петля. Кстати, обратите внимание, как хорошо подходит цветовая палитра. Помимо того, что это Kydex Louis Vuitton, у нас именно LV идеально схож с цветом рукояти. И получается очень красивая картина. Тоже так же новый Kydex с устью. И фиксация здесь, ну, у меня вообще вопросов нет к ним. На клинке на данной модели у нас с вами идет AUS 10. Опять-таки многим знакомая железяка. Хорошо себя уже показала не первый год. Хорошее, действительно хорошее качество реза. 62 единицы, это все-таки, да, надо понимать, что это немало. Convex, и это обновленная модель. Здесь у нас идут обух 2,5 мм. Ранее было 3, и скажу честно, небо и земля. Это работает намного лучше. Здесь микарта апельсин, как мы ее называем. Тоже так же это из линейки Outdoor, то бишь такой максимально утилитарный нож получился. Винты каленые. Полностью строй цельнометаллического ножа. И по положению в руке, друзья, как бы вам это объяснить? Во-первых, он очень легкий. Казалось бы, для большого ножа, но нет. Здесь вес очень грамотно использован в угоду именно удовольствию от работы. Ну и тоже так же по тому, как это все сделано, потому что мы люди педантичные, хотелось бы, чтобы все было красиво. В частности, здесь у нас и взрезка идет, и параллельно рукоять, да еще и фаски мы сняли, чтобы можно было взять щепоточным хватом и именно шинковать. Ну и тоже так же у нас особо пальцы не выпирают за режущую кромку. Есть модель, которая, я думаю, опять-таки была в тему на этот праздник. Так, ну что, давайте, наверное, начнем с ярких ножей. Все-таки праздник, должен быть цвет, и я бы хотел показать вот эту модель, потому что я безумно люблю такое сочетание цвета, просто что-то из детства. Соответственно, Kydex пончик, очень красивое исполнение, такой розовый темляк, тоже подвес. По фиксации я вам показываю, я думаю, вам будет все слышно. Но опять-таки у нас самый вкусный внутри. Это нож Несмуг. Это наша интерпретация этого ножа. Мы его сделали специально в таком размере, который отличается от прародителя, потому что изначально он достаточно крупный нож, здесь мы его уменьшили. На клинке у нас с вами идет топовый порошок М398, который завоевал много сердец. Вязкость,
качество реза, коррозионная стойкость. И в принципе, мне кажется, это золотая середина, если мы будем выбирать из суперстали. По геометрии. Здесь у нас идет с вами конвекс. Конвекс в ноль. Ранее мы делали с подводом, но нам сказали, что вы что, тю-тю что ли? Конвекс должен быть в ноль. Мы прислушались и так и начали делать. Это уже гибридный монтаж. Соответственно, как можете видеть, здесь нету открытого металла, и весь металл спрятан внутри в хвостовике. У нас идет двухсторонняя фрезеровочка. Хвостовик впрессовывается, потом дополнительно подклеивается, и уже все это обрабатывается. У нас здесь все так сделано, что даже шва не видно. Вот это-то мы и хотели добиться. Вот это и дает качество продукта, потому что какой бы нож красивый ни был, но если, во-первых, им будет неудобно работать, это прям больная тема. Но еще самое главное – четкость исполнения. Вот мы хотели добиться, чтобы вот такой своего рода Apple среди ножей был. Вот, у меня такие бзики свои, это уж я со своей колокольни, но все-таки мне хотелось именно сделать такой неповторяемый вид. Надеюсь, у нас это получилось. Опять-таки, возможно, дальше сделаем лучше. По насечке, как можете видеть, а может быть и не видеть, ее здесь незаметно, но она здесь есть. И это вам будет давать очень хорошую цепкость во время работы, потому что этот нож идет именно для разделки. Тоже так же ее, как туристы любят использовать, потому что он имеет маленький вес. Хотя нож, кстати, полноценный, да, не маленький, не ущербный. То есть я, опять-таки, советую рассмотреть такую модель. Далее у нас осталось 4 ножа. Сунгай. Хотелось бы его вам показать. Это сунгай из линейки Made Classic, то есть полностью стопроцентная работа. И здесь именно игра цвета. Изумительно получилось. Цвет ножен в цвет рукояти. Тоже также ручная строчка, отсек под огневый подмусат и обработка торца. И вент отверстия. А внутри нас ждет вот эта красота. Большой, солидный, красивый нож. Это вот именно максимально универсальный большой разделочный нож. 125 клинок, 125 рукоять, капклена экстра класса на рукояти. И здесь как раз идет именно монтаж на мозаичных пинах, потому что нож полностью цельнометаллический. И вот эти модели как раз таки отличаются от предыдущих тем, что они полностью собраны вручную. Берется заготовка деревяшки, стали, железа, всех расходников, и все это выпиливается и продается вот такой вот формы. На клинке у нас с вами здесь идет Н190, опять-таки очень популярная нержавейка, доказавшая свое право на рынке. Дополняет эту красоту темлячком, и опять-таки общий план, как по мне, действительно очень выигрышно смотрится. Красивый, универсальный нож. И опять-таки ощущения от ножа очень приятные, такие ламповые. Флагман. Флагман 25 года. Колибри XL. Это увеличенная версия нашего стандартного ножа. Был запрос, услышали, сделали. Что здесь у нас? Здесь у нас с вами идут кайдекс прозрачный. Очень люблю прозрачные кайдексные ножны. В принципе, визуально здорово смотрится. Внутри нас ждет такая вот красота. Лепестковая форма. Там золотое сечение ножа, вот как я называю. Оливковый G10, AUS 10 кобальт на клинке, 2,4 мм обух и конвекс. И как это работает, скажут только пользователи. Вот если у вас есть, друзья, наши дорогие покупатели, напишите в комментариях. Прям будет очень полезно для тех, кто еще не имеет такой нож. Здесь тоже также гибридный монтаж, то есть у нас идет хвостовик внутри, и все это запрессовано и обработано. И имеет монументальную полную структуру. Соответственно, такой красавчик, я тоже думаю, был бы очень рад получить каждый из нас, каждый из мужчин. Да. Мы идем дальше. Дальше у нас, давайте вот эту модельку рассмотрим. Коль уж калибр зацепили, это тоже калибр XL, но уже из линейки, опять-таки, Made Classic. То есть, пиксель Kydex, и здесь у нас идет М398. На рукояти черный карбон плетение 3К, то есть это достаточно крупное плетение. Монтаж на мозаичных пинах. Внутри у нас интеграция черный спейсер и дополнительно еще желтый. Опять-таки для цвета, для красоты, для какого-то дизайна. Собственно, все то же самое. Очень красивый и очень функциональный нож. За счет своей геометрии, за счет своего исполнения. Это нож не только как городской можно использовать, но его тоже также часто используют и туристы, и охотники, потому что форма очень и очень популярна.
собственно, как это выглядит у нас. Друзья, возможно, я тороплюсь, просто не хочется затягивать видео. Но ничего, опять-таки повторюсь, все эти модели будут в телеграм-канал и на нашем сайте, сайт 7 ножей, я думаю, его несложно будет найти. Так, осталось у нас две модели. Давайте начнем вот с этого. Этот нож у нас еще не был сейчас представлен. Это нож Yeti. Один из наших самых крупных лагерных бушкрафт ножей, кто как привык называть. Kydex Pixel. Кстати, такого Kydex больше, к сожалению, нет, но он очень красиво здесь прям смотрится. Петля, и внутри нас ждет вот эта вот вещь. Брутальный, мужественный, такой прям вот крепкий нож. Вот действительно крепкий. Noir Jeans у нас микарта на рукояти, тоже так же каленые винты. Обух здесь уже идет 3,5 мм, самый крупный, и BG42 на клинке. Это вот крутейшая железяка, которая изумительно сюда подходит. Ломовая, с хорошей твердостью. Это что-то среднее между PGK и Elmax, потому что она у нас была на тестах у Сергея Жирова, я думаю, многие его знают, и показала действительно достойный результат, хорошее количество резов. Он идет именно под силовую работу, то есть стругать, где-то надломить, где-то ударить по обуху, это все можно. Само собой в пределах разумного, но опять-таки здесь большой запас прочности. Собственно, это вот так вот моделька у нас выглядит. Люблю этот нож, когда идем в поход, вот эта вещь всегда с нами. Ну что, друзья, и завершать наш обзор будет Сунгай. Опять-таки наш флагман среди больших ножей. Сунгай, но уже в гибридном исполнении. Kydex Олива, петля и Elmax на клинке. Раньше они у нас были с взрезкой прямые спуски, сейчас же только конвекс. Потому что в этой геометрии, точнее, нож раскрыл себя полностью. Просто как разделочник изумительно. А здесь у нас с вами идет изумрудная миг-карта, тоже также с насечкой, небольшой темлячок и тоже также гибридный монтаж. То есть у нас все железо спрятано в руке. Соответственно, когда вы в холода, в морозы будете им работать, у вас не будет вот этого вот неприятного ощущения, когда холодновато. Вот. Здесь нет, здесь все хорошо. Тоже так же ярко выраженная насечка, которая даст вам возможность хорошо разделывать и приложить должное усилие. Это, собственно, крайняя наша модель, последняя из сегодняшнего видео. Надеюсь, вам эти модельки понравились, потому что, честно, я долго их отбирал, и я, по сути, взял вот этот топ ножей, которые действительно часто спрашивают и действительно часто заказывают, чтобы какое-то действительно объективное мнение иметь. Соответственно, все у нас есть на сайте, также в Telegram все эти модели будут. Ну а я вас, друзья, опять-таки поздравляю с предстоящим праздником. Желаю вам только здоровья, потому что будет здоровье, будет все. Ну а мы с вами прощаемся, но ненадолго. Ждите нас на выставке. Выставка «Клинок на Неве», которая уже скоро будет. Всем большое спасибо, друзья, и всем пока.